Итак, лагерь окончен. Сегодня отряд уезжает в Москву. Я думаю, ребята поработали неплохо. Создали в деревне пионерский отряд, открыли клуб, научили грамоте сколько? 12 человек. Молодцы! 12 человек. Дальше. Усадьба принадлежит коммуне. Тайна бронзовой птицы раскрыта. Но главное, мы сумели оправдать невинного человека Тимофея Рыбалина. Надо, чтобы все деревенские ребята стали пионерами. Надо, чтобы все в деревне были грамотными. Надо построить больницу, а не ездить в соседнее село. Медицина – это могучее оружие в борьбе с религией. Надо крепить интернациональную дружбу, потому что фашизм поднимает голову, и на это надо обратить самое серьезное внимание.都是那天。